это не мой вопрос, чем мы можем помочь тем ребятам, которые действительно э своей жизнью рисковали, да, хлопці розбиті серцем, нікого не хотіли слухати. Так як нема ног, нема рук. Коли я приходил і виділ їх в повному чайні. І всегда всегда в этот момент стоит вопрос, как им помочь? Служіння воєнним військовому шпиталі це є основне таке служіння, і дяка Богу, коли починалося воно, це було літо 2014 року. Був определений страх в тому, що ти я кажуся, коли прийде момент, коли ти будеш общатися з людьми, ти я кажуся, як будто безпомощні. Моє серце відкликалось на зло, тому що я спрашивало Господа, що мені робити. где служить, в каком служении мне участвовать. И я понял, что это было для меня это служение, так как мое сердце переживало как папы за сына, а там и мужья, чита, и дети чита. Первые встречи были натяжка была в разговорах, так как они не знали нас, мы не знали, как с ними. Треба вести разговоры, Ну, так приходили, ну, казали спасибі вам за те, що ви зберігаєте наш спокій всій України. Тобто, дуже багато люди. слушают эту весть, начинают интересоваться, начинают читать Евангелие, и это действительно приятно. Мы когда-то ходили в одном э, отделении, и мы вошли в одну палату, во вторую, в третью, поговорили с ребятами, и потом ошиблись и зашли повторно, повторно э, в, в, в ту же палату, где мы уже были. И очень удивительно, там лежало три человека, и все они после нашего визита читали Евангелие. То есть это действительно, э, как Бог нам показал, что э, это служение. Э, действительно необходимо. Самое главное, то, в чем они нуждаются, это не в высокопарных фразах о том, что где-то там есть Бог на небесах. Эти люди нуждаются в простых добрых словах, о том, что кто-то их любит. Бывали такие моменты, что мне честно говоря, не хотелось уже идти в госпиталь, потому что это действительно очень тяжело. Но Господь проговаривал мое сердце. Слава Богу, то, что Господь делал, Он просто, это чудо, когда Господь касается их сердца они осознают действительно, что жизнь их неправильно была, так как они до этого. Если бы не война, говорит, мы бы Бога не знали. Но когда началась война, когда мы уже были там, мы начали уже молиться, потому что раньше до этого мы не молились, вели, как обычно, свой греховный образ жизни. Мы общаемся с ребятами, мы молимся вместе с ними, и действительно многим это действительно дает мир, такое спокойствие, уверенность и надежду. Меня вдохновляет то, когда я особенно подружусь с кем-то из ребят, которые переживают какие-то очень серьезные как бы, душевные трудности по, по поводу своей болезни или по поводу своего увечья. Тогда меня очень сильно вдохновляет прийти опять в госпиталь, поддержать этих людей, побыть вместе, пообщаться, помолиться, вдохновить. Господь дает слово. Господь э, дает э, благословение и умение утешать, общаться с людьми. Каждый раз, каждую субботу каятся до 10 человек. Это минимум. То есть тех людей, которые принимают вот эту благую весть, которые каятся в своих грехах. И за все это время э, порядка 6-7 тысяч э, человек мы посетили. У нас есть Господь, который говорит нам, подсказывает нам. Как помогать людям? У нас есть те слова, которых нет у других людей. Это слова надежды и любви от Бога. Поэтому я вас вдохновляю, чтобы вы не уставали. А если устали, помолитесь Богу и скажите, Господь, обнови меня, дай мне сил. И Писание говорит о том, что надеясь на Господа, он обновится в силе. И я просто как бы желаю вам, чтобы вы не уставали служить Господу, Идти, творить добро и тем самым свидетельствовать на деле, что Бог любит.